В настоящее время на объездной дороге ведутся работы, связанные с несущей конструкцией мостов. Строители производят укладку и утепление дренажного слоя. Компания применяет инновационные технологии в строительстве, выполняя примыкание мостов с автодорогой при помощи железобетонных панелей. %45 civarında ilerlememiz var. Bu yılın sonuna kadar %85'e getireceğiz ilerleme. Сейчас из 100% работ 45 уже выполнены. Работы продолжаются. До конца этого года, думаем, 85% работ будут готовы. Самой главной проблемой стала эпидемия COVID-19. Самолеты не летали, из-за этого были проблемы с доставкой материала. Зимой много дождей было. Работы на это время тоже были приостановлены. С января по март месяц толком ничего не смогли сделать. На данный момент уже работаем и никаких проблем нет. Çalışamadık. Yani Aralık ayından Mart ayına kadar fazla bir iş yapamadık ama şu anda tekrar hızlı bir şekilde çalışmaya başladık. Şu anda çok fazla problemimiz yok. В строительстве новой объездной дороги в Камрате задействованы 400 специалистов и 120 единиц техники. По проекту выполняется строительство 6 мостов. Подрядная организация обещает сдать объект в эксплуатацию в намеченные сроки. Объемы колоссальные и качество выполнения очень хорошее. Они внедряют новую технологию по укладке мостов. Оно ранее не было внедрено, в Молдове такого не было. Объездная дорога станет одним из лучших инфраструктурных проектов Гагаузии, отметила глава автономии Ирина Влах. Новая дорога позволит большегрузным автомобилям объезжать Камрат и село Буджак. Такой дороги у нас в регионе еще не было. Вот эта объездная дорога, она позволит очень серьезно разгрузить центральную дорогу муниципия Камрат и тем самым улучшить дорогу к Джурджулештам. Это позволит более эффективно развиваться бизнесу, привлекать инвестиции, улучшать инфраструктуру нашего региона. На сегодняшний день на 4 участках дороги выполнена укладка асфальтобетонного покрытия общей протяженностью 8 километров. Работы по строительству 2 мостов завершены на 95%. Проект объездной дороги Камрата предусматривает строительство трассы с 6 мостами, обустроенными системами ливневых вод. Марина Топал, Андрей Лещинский, Евгений Мельник, ГРТ Новости.